На прямому зв'язку президент Київського Динамо Ігор Михайлович Суркіс. Ігор Михайлович, ми сьогодні Добре, хочемо поговорити багато про що. Ну перша тема, от ця тема, яка сталася на НСК Олімпійській, все-таки, от, який ви бачите вихід? От ситуація для того, щоб забезпечити порядок. Це не має відношення якраз от там до, знаєте, темношкірих чи не темношкірих. Взагалі, для будь-якої людини, яка купила квитки, щоб вона спокійно подивилася футбол. Що робити? Но работать надо вместе с правоохранительными органами, выявлять таких хулиганов, не оставлять это в стране, а выявить, кто это сделал. Слава Богу, олимпийские оборудованные камеры видеонаблюдения. Я думаю, что если милиция захочет, это не так сложно сделать. И все вместе, совместно работать с общественностью, с вами, с журналистами. Не может футбольный клуб «Динамо Киев» проследить за 68 тысячами зрителей. Вы это все прекрасно понимаете. Э, делегат матча поставил великолепную нам оценку за проведение матча. Но произошел такой инцидент. Но он бывает и в быту, и не только на, на стадионе. Но через, э, не надо сразу говорить о том, что команду лишат Лиги чемпионов, как многие наши э, подхватили журналисты, лишить очков и прочее, прочее. Надо с этим бороться. Воспитывать наше общество в целом надо. И тогда, я думаю, такого не будет. Э, вы же помните, 20 лет тому назад в Англии происходило то же самое. Ну, они же как-то справились с этим. Поэтому все вместе должны, э, еще раз говорю, мы как клуб, э, э, правоохранительные органы и э, журналисты, все вместе мы должны бороться с этим явлением. Люди приходят на футбол, они должны отдыхать. Мое мнение, получать от этой игры удовольствие. Тем более, такие, такой игры, как «Динамо Киев-Челси». Не так часто «Челси» приезжает к нам в Киев, согласитесь. Юрий Михайлович, так, возможно, варто повернуть правоохранительные органы? А, для этого надо принять закон в Верховном Совете. Вы я, как я, Вы, Ваша думка, вы как вважаете? Я, счит, я считаю, что э, на таких матчах правоохранительные органы были бы необходимы. Это дисциплинировало бы и те люди, а их 99% порядочных людей, которые идут на футбол получать удовольствие, они бы были бы в безопасности. Согласитесь, из-за кучки негодяев, кучки негодяев, сегодня... Э, под вопросом стоят э, вещи, на которые я имею в виду э, то детство, которое происходит сегодня, э, это в виде футбольного матча, такого, как Динамо Киев, Челси, э, под угрозой, что следующий матч, допустим, может быть э, при закрытии каких-то секторов или вообще как не проиграл при пустых трибунах. Но это уже не футбол. Юрий Лучше ты... играть во дворе тогда футбол, чем играть э, при пустом стадионе. Мы уже это испытали на себе. Я надеюсь, что, учитывая, что оценка матча была, э, э, можно сказать, отличная, э, Уэфа подойдет э, разборчиво к этой ситуации, мы ограничимся штрафом. Моя надежда такая. Осталось ждать недолго. Мы все на это очень надеемся, что все-таки, потому что, ну, снова же, как разбирались в той истории, безусловно, что там, ну, как бы, ну... Це те, що сталося там, могло статися будь-де. Але от зараз на даному етапі ви сказали хорошу річ про те, що ви, як президент клубу, як людина, яка багато вкладається в футбол, і е, багато бачила, що вона все-таки вважає, що треба на ключові матчі повертати правоохоронні органи. Без них я, не... я, я тільки за якщо у нас не виходить навести порядок самостійно, Естественно, мы должны вернуть правоохранительные органы для того, чтобы наши дети и, и женщины, которые приходят на футбол, и все нормальные люди получали от футбола удовольствие, они принимали участие в каком-то избиении и из за кучки негодяев. Фан, э, фаны наши высказали мнение, что они к этому не имеют отношения. И я знаю, что они к этому не имеют отношения. Я знаю сто процентов. Я их встречался, я и разговаривал, они не имеют к этому никакого отношения. Юрий Михайлович, дай Бог, чтобы знаете, как бы, ну, он в любом разе, якось убежилось, для нас, потому что мы хотим, я uważаю, что вся страна не может страдать через спортив, через какую знаете, там, кубку хулигане, какие там, ну, вся страна болеет за нами. для для всей страны это свято. Зарась подавляю. Мы все болеваем не только за Динамо, мы болеваем за Шахтера, и за Днепр. Но вы поймите, когда сегодня такая ситуация в стране, и люди продолжают складывать не только там свое, как говорится, здоровье. А еще и деньги, кроме всего прочего. Кучка негодяев ставит под сомнение сегодня проведение э, таких э, матчей, за которых мы боролись, а три сезона мы не играли в Лиге Чемпионов. И команда э, э, прогрессирует, это видно невооруженным глазом. Да, не все иногда получается, но команда боролась, команда отошла от тяжелого поражения, которое э, был в пятницу от Шахтера и демонстрировала то, что она может на сегодняшний день. И опять таки. Сегодня эта кучка негодяев не смотрит футбол, а устраивает э, какие-то э, вещи, которые непозволительно сегодня в цивилизованном обществе. Юрий Михайлович, мы так плавно перешли до Динамо, хотелось бы с вами обов'язково про это поговорить. Вы честно скажите, вот вы боялись после Шахтаря, переживали, что может не відійти до Челси? Ну, естественно, я переживал, я переживал, и я разговаривал с Сергеем Станиславовичем, и со многими ребятами я разговаривал. И я им благодарен за то и сказал в раздевалке, когда зашел, что они смогли собраться. Это был, я бы не сказал, нокаутирующий удар, но это был серьезный удар по имиджу команды, которая полтора года практически была без поражения. И я думаю, что ребята разобрались вместе с тренерским штабом, и я считаю, что мы играли абсолютно на равных. Могли як виграти, так і програти. Це футбол. Ми боролися і ніхто не скаже, що ми були такі безволі, як ми були в матчі з Шахтером. ми Шахтером були просто безвольні. Не Шахтер нас обіграв, а мы сами себя ми самі дали себе грати. Єрмахайлович, ми тут в студії говорили багато про те, що е Ребров він, в принципі, от, ну, якби, знаєте, ну ризикнув, можна так сказати, правда ж. Не заграючи з лідерами, посадив їх на лаву запасних, як ті, які погано відіграли шахтарем, поставив молодь. Він ризикував. Ви його підтримуєте взагалі у цьому ризиці? Я вавші по Его поддерживаю. Почему? Потому что Ребров э, растет вместе с командой. Он прогрессирует, это видно невооруженным глазом. Значит, он нашел слова для тех ребят, которых он поставил, и он понимал, что они будут лучше, чем те, кто выйдет на поле. Может быть, они более звездные. Тот же Беландай, если вы обратили внимание, не попал в заявку. Значит, Ребров сам себе не в значит, он был не готов. Значит, ему надо готовиться для того, чтобы принимать участие в таких играх и доказывать, что он сильнее, допустим, того же Буяльца. А если бы он проиграл, вы бы ему пробачили? Ну, вы знаете, если он бы он проиграл, проиграл бы Челси, я бы ему бы пробачил, то естественно. Но что значит пробачил или не пробачил? Я знаю, что Ребров честно делает свое дело, профессионально делает свое дело. Поэтому мы не застрахованы ни от чего. Есть же и победы, есть и поражения. И мы должны быть вместе, когда команда выигрывает и когда команда проигрывает. Я Реброву доверяю, у него длительный контракт. Он строїть мало хорошою малодою періспективну команду. Вводить українців, що сьогодні ні навірно э, наверное, не... Ну, це хотілося б все-таки почути э, останню думку Ігоря Михайловича. Напевно, я продовжую, що напевно це подобається всім глядачам. Ну справді подобається, правда? Да, і все, і все, і все. Коли грають українці. Що ми, ми не любили Причому на хорошому. рівні. А? І причому на прилічному рівні.